Как навести порядок на парковках? Мало кто из водителей знает, за что с него берут деньги на парковке. Согласно постановлению Кабинета министров Украины номер 1342 и других нормативных документов, водители оплачивают услуги по содержанию площадок для паркования, а именно за правильно нанесенную синюю разметку, выделяющую паркоместа площадью не менее 12 квадратных метров на каждый автомобиль. За правильные дорожные знаки с табличками платных услуг с цифрами 10-25-50. За наличие информационной таблички с указанием наименования оператора парковки, тарифа за парковку, способа платежа контактных телефонов. За убранную от снега зимой и от листьев осенью, а также полностью за асфальтированную площадку для паркования. Наличие освещения в темное время суток за выдачу платежного документа в виде фискального чека или парковочного талона. Иные платежные документы, квитанции или приходно-кассовые ордера незаконны. За места для бесплатной парковки инвалидов в количестве не менее одного на 10 паркомест. За наличие паркоматов в количестве не менее одного на 10 паркомест. И за многое другое. Если перечисленные выше услуги парковкой не предоставляются, и она не оборудована по закону, уплатить за нее не надо, а требовать за нее деньги с водителей незаконно. Почему власть допускает обман на парковках? Деньги за парковку, которые водители платят парковщикам, не попадают в бюджет, а расходуются по коррупционным схемам, часть из которых идет в карман чиновников. Что должна сделать власть? Установить запрет на взимание денег на необорудованных по закону парковках привести парковки в соответствие с законом, установить паркоматы, убрать парковщиков с улиц города, организовать муниципальную службу контроля оплаты за парковку. Что можете сделать вы? Не платить на незаконных, необорудованных парковках, не оставаться безразличным, занимать активную гражданскую позицию и требовать от властей выполнения вышеперечисленных действий. На сайте forroad.net можно легко сформировать жалобу по любой проблеме, связанной с незаконными парковками. Общественный контроль дорог. Не будь равнодушен. Не позволяй себя грабить.